Иисус сказал: нет больше той любви, как положить жизнь за друзей своих. Вы друзья мне? Вот. И он говорил это апостолам, да. И апостолы выполнили его волю, да. Так и этот парень, который был пастором, отцом 2 детей, он также спас множество жизней ценой своей жизни. Да, в этом самолете, да, в 4-м. Правда, я о нем ничего не слышала, не знала. Вот. И не стоять в стороне, да, ждать, что кто-то это сделает, а противостоять действиям сатаны. Так действуют христиане. Вот именно так, да. И завоевывает Царство Небесное, да. И Царство Небесное – это конечно наши результаты, это реальность каждой жизни христианина, да. Вот. И благословения вам, мира, добра. Аминь.